Так вот, друзья, существует 3 сферы границ, где даже среди неверующих неприлично спрашивать или говорить о них. Первое – интимная жизнь. Я расширю это – семья. То, что происходит в семье, то, что происходит между мужем и женой, то, что происходит между родителями и детьми – табу. И вы должны построить границы. Никто не должен туда влазить. Ни мама, ни папа, ни брат, ни сестра, ни пастор, никто не имеет права, если вы не захотите открыть это. Если вы пытаетесь влезть туда, многие семьи разрушены, потому что по одной простой причине. Мама любит сына или мама любит дочь. Это же аксіома жизни. Як вона тебе корме? Какая разница? Если мама, и удивительно, что это в основном женщины, папы как-то вообще они все равно. Мужчины как-то, главное, щоб не бив. Ну так же, якщо дочки, головне, щоб не бив. Якщо буде бить, то я йому покажу. Ну, вибачте, то есть, Вы понимаете, да? Все, семья, там единственная третья личность у верующих, которая присутствует, это Иисус Христос. Все. Когда я проповедую о семье, помните, если вы помните мои семинары, наши семинары с женой, да? Все, это долгострой. Извините, знаете, как начинается строительство, что там? Большие-большие заборы туда, да, там идет стройка, там кричат, там ругаются, там, да не подвезли, да, Михалыч, иди сюда, там то, другое, там непонятно, кто такой Михалыч, кто такой там то, другое, там свои процессы идут, ты ничего не видишь. И там написано, не входи, вход посторонним запрещен. На дверях на больших, да, стройка идет. Все, то же самое семья. Вы должны построить границы семьи. Постройте границы. Возведите этот забор, и написано, и поставьте четко всем, посторонним вход запрещен. Папы, мамы, дедушки, бабушки, все, ваше время закончилось в жизнях ваших детей. Вы должны были, после того, как они сказали, любят друг друга, и поженились, знаете что? Вы должны отпустить их, и если они придут за советом, посоветовать им. Семья. Корнями они принадлежат вам, но это чужая семья, и они там будут совсем другие правила. Не такие, как у вас. И это нормально. Вот почему Бог говорит, Бытие, 2 глава, написано, и прилепится к жене своей, и будут двое, одна плоть. Вы понимаете? Ни теща, ни тесть там отсутствует вообще. Свекрух, нету там их вообще. Вы понимаете, их нету. Двое станут одно. Не надо там Змей Горыныча никакого просто. 3-голового, 5-голового, и все дают какие-то уставы. Друзья, я среди верующих. Поймите, я пастор уже не 1 год. И я видел, как рушатся семьи. Как неустройство приходит в брак. Из-за того, что папы и мамы очень сильно любят своих детей. И они не отпустили их. Я так благодарен, что мы, будучи неверующими людьми, у наших родителей, что со стороны жены, что со стороны моей, мы поженились, все. Никаких советов, никакого влезания ни в интимную жизнь, ни в кормежку, ни в финансы, ничего. 0. Божественный принцип. Вы слышите, друзья? Папы, мамы, дедушки, бабушки.
Ваши внуки – это не ваши дети. Это тоже очень важно. Бабушки и дедушки болеют очень сильно. Вы не несете ответственность перед Богом. Бог дал ответственность родителям воспитывать, не бабушкам и дедушкам. Родители, сохраните ваших детей от бабушек и дедушек. Для них, для бабушек и дедушек должен быть праздник, а не наказание. Ваши дети приехали. Наказание – это когда просто они постоянно там. Что делают бабушки и дедушки? Они не воспитывают, они балуют. Хотите балованных детей? Пусть их воспитывают дедушка и бабушка. Хотите воспитанных? Воспитывайте сами. И, между прочим, это ваша ответственность, данная Богом. Извините, друзья, если вы хотите, чтобы дети выросли нормальными. Когда мы отвозили своих детей к бабушке и дедушке, мы отвозили с инструкцией. Во-первых, Алина сказала: бабушка, вот это они должны читать. Каждый вечер должны читать вот эту книжку. Это нужно. Дедушка, научи, пожалуйста, он ведет, да, где-то, научи сына забивать гвозди, то есть и там каким-то мастерству. То есть мужчина должен учить мужчину, как вообще всем обращаться. И когда мы приезжаем, и нам показывают домашнее задание, там пенек такой, весь в гвоздях. И сын: я знаю, как гвозди забивать. Пальцы такие, синие. Но зато он научился гвозди забивать. Пилкой пилить. Вот что дедушки должны научить. Бабушки, научите жизни. Научите читать, научите писать. Научите. Не просто там, знаете, накормить варениками, там все ты любишь, деточка моя, а вот это, ой, что-то ты похудела, там, и просто ты не знаешь потом, что делать. И потом дома уже когда мы к бабушке поедем. У бабушки хорошо, бабушка меня любит, а вы меня не любите, вы заставляете меня делать уроки. Друзья, это жизнь. Это мы с вами. А потом мы думаем, откуда проблемы у нас? Почему у нас нет связи с нашими детьми? А потому что мы отдали детям воспитание другим людям. А Бог говорит: послушай, я дал вам детей. И Он дал вам детей, друзья, не до вашей смерти. Вы слышите? Не живите ради детей. Услышьте меня, в мире неправильная поговорка: я живу ради детей. Нет, вы не живете ради детей. Вы живете ради друг друга. Потому что, когда дети уходят, ты думаешь: ты кто? Всю жизнь они жили ради детей. Дети ушли, два чужих человека встретились. Потому что их цель была неправильная. Бог вообще-то соединил их двоих. Дети – это плод любви до определенного времени. Бог воспитать детей и отпустить их. Все. И все, что вы смогли сделать за 16, 17, 18 лет, это все, что вы должны были сделать. Хорошо вы это сделали или плохо, это вы перед Богом ответите. Вы понимаете? Перед Богом будете отвечать. Родители, вы будете перед Богом отвечать за своих детей. Ни дедушки, ни бабушки будут отвечать. Услышьте меня. Вы будете отвечать. Потому что Бог говорит, как нужно воспитывать детей. Он написал книгу, как воспитывать детей. Как их наказывать правильно. Как их воспитывать в заповеди Господних. Как почитать старших, как уважать родителей. Как работать. Как вести дела. Как иметь отношения с другими людьми. Это наша с вами ответственность, родители. Учить детей, знакомить их с этим миром. Вы понимаете? Когда мой сын только научился читать, знаете, когда дети научились читать, им все нужно прочитать. Все. Кто из вас понимает, что не все то, что пишется на заборах, читабельно?
И когда мы едем в машине, наш сын научился читать. И он вслух на заборе большое матерное слово написано. И он по слогам читает его. Мы едем в машине. А он же не понимает это слово. И он выдает это все. И он такой счастливый, он прочитал. Он не понимает, что это, но он прочитал. Семья пастора. Надо было объяснить и познакомить его с этим словом. Ну, я не говорю в подробностях, но и сказали так: дорогой, не все то, что пишется на заборах, можно читать. Есть плохие вещи, есть плохие слова, ты должен... Это ответственность родителей. И потом, когда мы, послушайте, это вот... Мы потом радовались и гордились, что мы внесли какой-то вклад. Потому что мы однажды везли его друга, парня, который меньше его на пару лет, да, был. Меньше на пару лет. То есть нас уже вырос, уже читабельный, уже разбирается, что на заборах там то, другое. А этот только научился читать. И история повторяется. И этот парень читает где-то матерное слово. Только начинает, наш сын ему: так, послушай, не все нужно читать на это. И он нашими словами объясняет тому парню, как не нужно читать на заборах. И мы сидим, и мы такие: вау, мы чему-то научили. Вы понимаете, что Бог дал нам власть и авторитет над нашими детьми. Ни бабушкам, ни дедушкам. И это ваши границы. И если вы не поставите границы, если их будут воспитывать кто-то другие, вы можете потерять своих детей. Вы можете потерять своих детей. Оно вам надо, чтобы потом вымаливать, отмаливать их годами и переживать за них. Вы слышите, друзья? Извините, это больная тема, но это жизнь. Бог сказал нам, как все жить, как воспитывать, как иметь отношения. Вы понимаете? Поэтому, семья – это моя любимая тема. Извините, мы остановились только на первом, да? Семья. У нас целые семинары, там часов сколько по поводу семьи. Может быть, стоит повторить? Смотрите, друзья, то есть это первое, это то, что даже, если люди культурны, то есть, то даже неверующие люди, они не касаются, эта тема вообще, закрыта, интимная тема, или семья. Вы понимаете? Это святое вообще должно быть. Второе, сколько ты зарабатываешь. Сфера финансов, это неприлично спрашивать, сколько ты зарабатываешь. Вы слышите? Экономика другого человека – это не то, что вам нужно знать. Поэтому вы полное право, как верующие, можете сказать: а с какой целью интересуешься? Будьте немножко евреем, отвечайте вопрос на вопрос. Может, он налоговый инспектор. Я шучу. То есть сфера финансов тоже под табу. Муж и жена, они сами разбираются. Окей? Даже дети, они не в курсе. И третья тема. Какая? Ваше здоровье. Ваше здоровье. Это ваши личные проблемы. Есть проблемы очень личного характера, есть проблемы очень интимного характера. Это не значит, что вся родня должна знать. Так ведь? Вы можете доверить это семейному врачу, потому что деваться некуда. И если вам нужна просто консультация или еще, можно к служителю или пастору зрелому подойти и сказать: у меня такая проблема, нужно молиться. Вы понимаете? Но это три сферы, даже среди неверующих они не обсуждаются, если человек не хочет. Это интимная сфера, сфера, сколько ты зарабатываешь, финансы, и твое здоровье.
При условии, еще раз скажу, если человек сам не захочет. Окей? Нормально? Поэтому я все-таки хочу говорить о границах, но чтобы говорить о границах, надо немножко понимать, что такое границы вообще. И свойства и назначение границ в естественном мире. Я просто, знаете, беру вот естественный мир, чтобы мы потом свели это параллельно на нашу духовную жизнь. Правильно, да? Потому что мы должны иметь понимание, что такое границы и как правильно строить границы. Для чего нужны границы вообще? Свойство назначения границ в естественном – это защищать от нежелательных поползновений или вредных и негативных факторов, которые могут навредить государству территориально или экономически. Длинное определение. Еще раз повторю, хорошо? Вы можете применять сразу вот для границ, которые вот вы должны построить. Это защищать от нежелательных поползновений или вредных и негативных факторов, которые могут навредить государству территориально или экономически. Вообще определение граница буквально означает линия, определяющая территорию государства, предел, грань или норма дозволенного. Это линия, то есть должна быть черта. На границе обычно присутствуют два подразделения. Какие? Пограничники и, кто-то знает лучше, да? И таможня. И таможня. Вы знаете, какая ответственность одних и других? Это очень важно, друзья. Потому что я хочу, чтобы потом мы приведем это к себе, к нашей духовной жизни, как нам защищать границы, что нам пропускать, а что не пропускать. И мы должны знать, как устроены вообще физические границы. И пограничная служба – это вооруженное подразделение. А таможенная служба – невооруженная. Назначение пограничной службы – это охрана и оборона внешних границ государства на суше и на море. Там несколько из пунктов, но я основные, которые применимы для нас, хорошо? Это пресечение незаконного вторжения на территорию государства. Пресечение. Вторая – выявление и задержание нарушителей пограничного контроля. Третье – помощь и поддержка таможенной службы. Назначение таможенной службы. Ничего, что в курс такой введу. Ликбез такой. Нормально? Все равно полезно. Может, где-то выстрелит. Простым языком, что такое таможенная служба? Это орган, который отвечает за перемещение любых товаров, транспортных средств или вещей личного пользования. Как это применимо для нас? Снова еще хочу напомнить, что границы нужно рассматривать как благословение, а не как ограничение прав и свободы. Границы служат для защиты от врагов и неприятностей. Когда Бог давал 10 заповедей, что-то такое. Ведь все эти заповеди, они негативные, можно сказать так. Когда я говорю негативные, я включаю это слово запрещающие, правильно? Запреты. Не прелюбодействуй, не поклоняйся, не делай кумира, не завидуй, не желай чужого. То есть все 10 заповедей, они говорят нет. Правильно, да? И можно сказать, что все эти заповеди как бы ограничивают нашу свободу. Они ставят границу, а я хочу, а мне нравится, а то другое, и то разные моменты. Но Бог, Он мудрый, когда Он давал эту заповедь, как вы думаете, чем Он руководствовался? Скажите это слово.
любовью. Бог руководствовался любовью, когда Он говорит, не делай это. Потому что Он прекрасно знал, что в этих пределах не делай, ты будешь безопасен, сохранен, защищен и благословен. Как только ты перейдешь эти границы, тебя могут постигнуть катастрофы. И люди, нарушая эти границы, они потом думают, откуда у меня проклятие, откуда у меня болезни, откуда у меня диагнозы, откуда у меня то, другое, третье, четвертое, пятое, шестое. Я вам скажу, пределы 10 заповедей люди нарушили. Границы Божьей защиты и благоволения были сломаны. Вы понимаете? Это как на примере. Знаете, у кого дети малые, кто еще помнит, или у кого-то малые, да? Когда они познают мир, там, я не знаю, с 3 лет, я уже не помню, с каких, с 2, с 3, когда они в шкафы лезут, когда они еще, знаете, то, что ты поставил на стол, они еще не видят, но они хотят достать. А там всякое может быть, правильно? И кипяток может быть, и все другое, третье, и эти розетки, и все эти дырки, вот эти все отверстия, они куда-то все хотят влезть. Дети познают, они ползают в рот. Ящики открывают, хлопают, вообще все. Мы привязывали все, там ящики, все эти духовки, да вообще привязывали, потому что все это, разрушитель рос. Ходунки, все, 3 поколения проходило ходунки. Знаете, когда учили, такие ходунки были. Этому на 3 дня хватило. Или там. Все. Кинг-Конг вернулся просто. Разломал просто. Его нету, можно говорить сейчас. Ну, то есть все, духовка, подходил к духовке. Дing, понял, ух ты, она открывается, закрывается. Духовка. Все пошло. Шум, гром. Духовку мы связали. Ну, короче, дети, это нормально. Наши цветы. Дети, они лезут. Куда угодно лезут. Что вы делаете, как родители? Вы ставите границы, так ведь? Дети, как вы? Они с восторгом принимают эти ограничения. Я не знаю, говорили вам это или нет. Вы меня не любите. Почему? Вы запрещаете мне это. Но ты понимаешь, что если ты ему дашь это будет катастрофа. Он этого не понимает. Это может навредить ему здоровью и жизни. Поэтому запреты воспринимаются как ограничение их прав и свобод. И это говорится, вы меня не любите. Друзья, но на самом деле, что двигало вами, когда вы ставили эти ограничения? Вы заботились о жизни и здоровье ваших детей. И вы ставили границы, потому что вами двигала любовь. Поэтому, когда Бог дал эти 10 заповедей, им двигала 100% любовь. Он понимал, что грешный человек, его во все тяжкие кинется, ему нужно поставить границы, предупредить, смотри, не влезай, убьет. Мы влазим, убивает нас, и мы потом говорим, ой, как больно. Кто виноват, скажи мне, брат. Поэтому границы служат для защиты от врагов. И Бог давал это, и нам очень важно понять это, цель и назначение границ. Угу. Границы – это хорошо, друзья. Но я хочу сказать вам, есть очень важное условие для того, как строить границы. У вас должны быть границы. Но послушайте меня сейчас очень внимательно. Для того, чтобы строить границы, когда вы устанавливаете границы, вы должны быть внутренне исцелены и свободны от... Когда вы строите границы, вы должны быть исцелены от внутренних
ран, обид, разочарований, различного рода насилия, предательства, демонического контроля со стороны разных людей, даже близких, папы и мамы, вы должны быть исцелены. Почему я говорю, друзья, когда раненые люди начинают строить границы, они не строят границы на самом деле. Знаете, что они строят? Крепости. Они не строят границы, они строят крепости, твердынь у них в голове и рассматривают всех людей как врагов. Из-за того и не доверяют никому. Вы понимаете, как важно правильно еще строить границы? Потому что если вы не исцелены, если вас где-то ранили, вы построите такую, вы не границу построите, вы построите железобетонную стену. И вы не пустите никого. И вы будете из-за боли не доверять всем. Вы понимаете? Поэтому прежде чем строить границы, убедитесь, что вы строите границы, а не бетонные стены. Притча 18 глава, 19 стих. Озлобившийся брат, озлобившийся, можно сказать, обиженный, да? Можно сказать? Огорченный, обиженный, огорченный брат неприступнее крепкого города. Невозможно просто. Если человек ранен, обижен, разочарован, ранен чем-то, то есть он строит не границу, он строит крепость. И ссоры подобно запорам замка. То есть на самом деле он конфликтный человек, он будет не доверять другим. Для меня пример такой, знаете, если вы, допустим, вы можете представить, если с вами это не было, но вы можете представить, вы со сломанной рукой заходите в общественный транспорт. О, свободно. Класс, хорошо. Вы едете со сломанной рукой на прием к врачу. На следующей остановке толпа забивается. Что вы делаете? Ваша реакция. Во-первых, вы становитесь спиной ко всем. Вы забиваетесь в угол. Для чего? Для того, чтобы вам не сделали больно. И вы рассматриваете толпу за вашей спиной как агрессивную среду, которая может причинить вам боль. Почему? Вы ранены. Вам нужно защищаться. Вы понимаете? Вот когда я говорю, когда человек не исцелен внутри, тогда он не строит границы, он строит крепости. И для него все окружение очень враждебно. И он относится с недоверием. И потом такие люди, они говорят, почему со мной не общаются? Почему меня не любят? А это невидимые стены, они стоят. Ты построил вот эти замки. На уровне духа это чувствуется. Ты можешь быть дружелюбным, но если ты внутри не исцелен, нужно разобрать по кирпичику все эти замки, все эти башни, вот эти все. И построить границу. Но мы придем, как мы строим границы. Окей? Вы со мной? Пока все понятно. Одному человеку понятно, и он пастор, поэтому он самый духовный из вас. После меня, конечно. Поэтому мы на одной волне с ним. Я шучу. Поэтому вернемся к границам, как это применимо для нас. Я показал вам в естественном мире, что такое границы. Окей? Хорошо? Послушайте, друзья, как нам нужно строить личностные границы. У нас должны быть личностные границы, но они должны быть построены на основании Слова Божьего, понимая и сознавая нашу ценность в глазах Бога Отца. Мы должны дорожить той свободой, которую дал нам Христос,
и не подвергаться никакому игу рабства. Галатам 5:1. Да? Стойте в свободе и не подвергайтесь. То есть и свобода, друзья, послушайте, еще очень важно, особенно для верующих. Очень важно. Свобода – это не своеволие. Это не разрешает нам делать то, что нам хочется. Вы слышите? Свобода – это не своеволие. Свобода ограничена Словом Бога и Его волей. Вы понимаете? Настоящая свобода ограничена, то есть границы настоящей свободы, они в рамках, границах Слова Божьего и Его воли. И такая свобода ведет к настоящей радости и к удовольствию жизни и безопасности. Угу. В этих Божьих границах мы можем создавать, послушайте, это очень важно. Вот именно в Божьих границах, когда мы построили, мы знаем, как Бог любит нас и как мы ценны, вот в этих границах свободы мы можем создавать свои личные правила, как нам жить, как нам распоряжаться временем, как нам строить отношения с женой, с детьми и так далее. В этих границах свободы, Слова Божьего и Его воли мы можем создавать свои правила, но эти правила не противоречат Слову Божьему и Духу Христа. Но вы можете создавать свои правила. Это как, знаете, государство, которое в границе, а внутри государства конституция. Вы понимаете? Правила и законы, по которым живет это государство. Понятно, да? Вот границы должны быть, но вы устанавливаете, вы можете устанавливать свои правила, как вам жить в этих границах божественных. Почему вы можете? Потому что у вас есть творческий ум, у вас есть понимание, вы сотворены по образу, подобию Божьему. Вы сами организовываете свой день. Так ведь? Когда молиться, когда читать, когда завтракать, когда... такие простые вещи, я так просто говорю, понимаете? Когда идти на прогулку с детьми, когда поехать с женой в магазин и так далее, и так далее. То есть у вас правила, у некоторых правила. По субботам мы едем в магазин. Нормально, нормально. Откуда? Другие таких правил нет, а у вас есть. Греховны эти правила? Да нет же. Вы понимаете? Вы понимаете ход моих мыслей? Вы сами устанавливаете, но в границах Божьего Слова и Его воли. Не противоречат, эти правила не должны противоречить Слову Божьему и Духу Иисуса Христа. Но вы свободны в этих границах устанавливать свою конституцию. Аминь. Как воспитывать детей, как то, другое, третье, когда кормить собаку. Окей, я заканчиваю уже. И это не 20 минут. Друзья, очень важно также, когда кто-то нарушает эти границы, которые вы построили, личностные, семейные, и приносит ценности, которые неприемлемы вам, знаете, что тогда нужно? Тогда должно вызвать пограничное подразделение. Военизированное. И вам нужно защищать свои границы. О чем это говорит? О конфликтах. Не бойтесь конфликтов, защищая свои границы. Не бойтесь конфликтов с папой, с мамой, с ближним, дальним зарубежьем родственников. Не бойтесь, это ваша семья. И вы договорились, какие границы в вашей семье. Как вы воспитываете детей. Вы понимаете? Ни папа, ни мама не должны учить вас, как вам воспитывать детей. Ни теща, никто ни свекровь не имеют права.
Если они вторгаются в этом, я думаю, что каждый из вас переживал, вам неприятно это. Вы чувствуете, как посягают на ваше, то есть или унижают вас, или еще что-то. Поэтому не бойтесь конфликтов, стойте за свои семьи, стойте и отстаивайте свои границы. Вызывайте пограничников. Не бойтесь конфликтовать, отстаивайте. Как только жизненной мудростью, и они-то движимы, считают, что они любовью движимы, но они нарушают ваши уставы. Если вы не будете конфликтовать, это неприятно, вы можете многое потерять. Вы слышите меня? Я думаю, что эта проповедь должна кому-то понравиться, чему-то научить. Хорошо, следующее. Еще таможенная служба есть. Так же, да, на границе. Таможенная служба. Мы говорили о чем таможенники. Вот. Таможня должна давать добро или не давать добро. Что это значит? Если кто-то хочет принести в вашу жизнь другие ценности, призовите таможенную службу. Знаете, чем занимается таможня? Она проверяет на законность этих товаров. Навредит это или не навредит государству? То есть проверьте, испытайте эти ценности. И если они вам подходят, эти ценности, принимайте их, пропускайте. Если не подходят эти ценности, выбачьте, вот туда, на штрафплощадку, на досмотр. И мы проверим. То есть, если нет, арестовываются и так далее. То есть, вы понимаете, да? То есть, на самом деле есть хорошие вещи, которые могут приходить в нашу жизнь через других людей. Если они явно вторгаются в вашу жизнь, не считаясь с вами, пограничный контроль, вплоть до военных стычек. Если они просто приносят какие-то ценности, и вам непонятно, хорошие они или плохие, просто на таможенный досмотр проверьте. Если они вам подходят, эти ценности, окей, советы, принимайте. Если нет, извините, проходите дальше. Это не к нам. Понимаете, друзья? Я надеюсь, я доходчиво объясняю. Хорошо, поэтому еще раз скажу, друзья. Важно, чтобы мы строили в границах Божьего Слова и Его заповедей. У каждой личности должны быть границы. У каждой семьи должны быть границы. Внутри границы мы устанавливаем правила. Это как конституция страны. И эти правила не должны противоречить Слову и Духу Христа.